Усім, хто дивиться телеканал Тава, розпочинати новий день із програмою ранок на Алтаві» Приємно і корисно в цьому можуть переконатися і ті, хто спостерігає за перебігом нашого ефіру, і звичайно ж наші гості. А знову гості, дорогі так, друзі. Так, до нас, завітала дизайнер-модельєр Нелівасійкіна. Доброго ранку. Доброго, Доброго ранку. Утро. вітаємо так, вас. Так, дякуємо, що ви до нас прийшли з самого раночку. Прокинулися і до вас одразу фірма ранкове запитання від нас. І як починається ваш день? Как налаштовываетесь? Как сбодерюетесь? Ой, ну, конечно же, с помощью чашечки кофе, волшебной чашечки кофе. Но пока я до нее дохожу, э, когда включается мой мозг, у меня происходит планирование дня, тех дел, которые я собираюсь сделать сегодня. И именно это, понимание того, что, чтобы это все успеть, нужно вставать именно сейчас, дает мне возможность быстро вставать и идти к этой чашечке кофе. Нелли, э, я полюбляю говорить Скажімо так, вживати такий термін людина-бренд. От я без сумніву можу Мистите. сказати про вас, так що ви людина-бренд. Наскільки ваші дитячі мрії відповідають реальності? От ким я хотіла стати, ким я є? Як все відбулося? Як ви зрозуміли, що те, чим ви зараз займаєтесь, це ваше покликання? Ну, можливо, розчарую, але в дитині я абсолютно не мечтала займатися. Тем, чем я сейчас занимаюсь, в разное время это были мечты стать учителем, потом стать архитектором. В итоге я стала инженером-строителем. Но Обстоятельства сложились так, видимо, 90-е годы не позволили мне реализоваться как инженеру-строителю, хотя сама идея строительства мне очень близка. Uh -huh. То есть и общего очень много с тем, чем я сейчас занимаюсь в процессе созидания. Uh -huh. Uh -huh. И то, и другое ⁇ это созидательный процесс. Uh -huh. И, видимо, судьба так распорядилась, что м -м, необходимость, видимо, каким-то образом зарабатывать привела меня к тому, что я свое любимое хобби возвела в ранг любимого дела. И, как я сейчас понимаю, это мое призвание, потому что я очень люблю свое дело и не понимаю, как бы я сейчас без этого могла выжить. Зрозуміло. Расскажите про свои колектив. С чего все починалось? Ну, естественно, начинала все с меня одной, которая э, делала все самостоятельно, от создания идеи, раскроя, пошива, общения с заказчиком. Начиналось это, скорее всего, э, опять же я повторюсь, с моего хобби, э, с потребности э, одеть свою семью, одеть себя. Э, Кому-то это нравилось, кто-то задавал вопросы, где это ты взяла, обращался с просьбой, и мне такое же. Поэтому первые мои клиенты это были мои друзья, потом друзья друзей. И абсолютно без всякой рекламы э, у меня вырос объем работ до такого состояния, когда я перестала с ним справляться. И это была вынуждена необходимость взять себе первого помощника. Mm -hmm. И так далее, как процесс развивался, приходилось брать еще одного помощника, еще одного. Но могу с гордостью сказать, что у нас коллектив э, со мной практически более 10 лет. То есть у нас все люди, ну это практически мои друзья, ну это не практически мои друзья, это мои друзья, которые, на которых я могу в любой момент положиться, быть уверенными в том, что любая задача будет выполнена в лучшем виде, в срок. Поэтому горжусь своим коллективом. Ну, а мы пишаемся такими земляками, как вы. Спасибо. А, мы знаем, что среди тех, кто любит одежду от Нелли и много зерок. Я хочу обратить внимание наших глядачей на видео чтобы вы не какой прекрасный прекрасные имеют зерковые танцюристы, и власне сама дизайнер модельер полтальской Катерина Нелли Васейкина, расскажите, будь ласка, про зірок, с якими испев Ну могу сказать, что одним из направлений нашей работы является сотрудничество с артистами, певцами, танцорами, танцорами бального танца, танцорами балета. Ну вот мне недавно посчастливилось посотрудничать с такой постановкой, как балет «Великий Гэтсби». Я считаю это очень большим творческим, творческой удачей, возможность попасть в такой проект. Я же потрапила в него. Но ну, это тоже вот фантастический случай, наверное, это вот проведение Божье. Либо это закономерность того процесса, того труда, благодаря которому мы столько лет находимся в таком тесном сотрудничестве с артистами. Когда возникла потребность у художника по костюмам Дмитрия Парадизова где-то отшивать этот проект, он отправился по танцевальным магазинам города Киева. А мы давно представлены в одном из магазинов со своей танцевальной линией одежды. И он выбрал самые качественные брюки и самые качественные платья. Посмотрел на Лейбочку и обратился к продавцам с вопросом, где они это берут. И они ему посоветовали, спасибо им большое, дали мой телефон контактный напрямую. И он в тот же вечер позвонил мне с требованием приехать в Киев. Просто утверждая, что у меня уже пожар. Никаких вариантов, только приехать его мало. Да, вот представляете, звонит незнакомый человек и говорит, Нелли, у вас пожар. Я, Я говорю, у меня нет никакого пожара. Он говорит, ну, вы еще не знаете, но у вас пожар. И я, не задавая лишних вопросов, ну, как он мне сказал, завтра встреча в 10 утра. Я в тот же вечер уже выехала на Киев, чтобы в 10 быть на встрече. Приехала и получила задание обшить танцевальную группу. То есть карты он мне не раскрывал какого уровня этот проект, какого масштаба. Не знаю почему, то ли чтобы я сохраняла спокойствие, то ли чтобы мне, чтобы я цену себе не увеличила. Но о масштабе этой постановки я уже узнала на генеральной репетиции. Кстати, это происходило в Палате Украины. На генеральной репетиции сидело около полутора тысяч человек просто зрителей уже. Такая так себе репетиция. И оркестр, 250 человек или сколько их там на репетиции играл музыку. И в первом ряду сидел нервничал Константин Миладзе. И тут я обратила внимание на то, что, наверное, это масштаб большого уровня. И э, скажу, переживала до тех пор, пока не увидела, как переживает Константин Меладзе. То есть я всегда переживаю за свои костюмы. Мне очень важно, как они выглядят со сцены. Я всегда на всех прогонах, я смотрю эти костюмы из зала. Естественно, всегда переживаю. То я перестала переживать после того, как я увидела и поняла, как... Человек переживает за свое детище, что ему вот сейчас нужно вынести на суд зрителей то, что он придумал душой. И я подумала, господи, а тут какие-то костюмы, что тут переживать? И перестала абсолютно волноваться. Ну а мы хотим показать нашим глядачам тоже, что это были за артисты, что это были за костюмы. Просим дать на экраны видео. Это а, Будуть фрагменти із балету, який називається The Great Gatsby, Великий Gatsby», наша талановита успішна землячка, дизайнер-модельєр полтавський кутюр'є Неллі Васійкіна брала безпосередню участь у підготовці цього грандіозного балету. Як то кажуть, знай наших. Ми нагадаємо, що гостем нашої студії сьогодні у програмі Ранок на Алтаві» є Неллі Васійкіна. Які враження? Які враження після прем'єри? Що ви відчуваєте, коли у ваших костюмах ось на такому рівні виступають? Ну, це емоції, которые очень сложно передати. Звісно ж, ейфорія причастности к созданию такого. Ну, я считаю великого проекта, потому что, ну вот этот проект он рождался, собственно, на моих глазах. Я видела репетиции, которые проходили в доме учителя. Я видела генеральные репетиции. Я видела, каким трудом это все дается, как это, возможно, где-то не получается, сколько усилий требуется танцорам, чтобы добиться хорошего результата. Потом сам факт, что ты общаешься ну, со звездами мирового балета, Денис Матвиенко, победитель, четырехкратный победитель гран-при на конкурсах. Поэтому ну, это большая честь работать в таком проекте. Эмоции, которые после премьеры, их вообще невозможно передать, когда это такая победа всей команды, всей команды вообще бэкстейдж это вообще э, великолепная вещь, <laughs> то есть даже интереснее смотреть это за кулисами, чем иногда в зале, э, поскольку ты видишь все, как, как, как готовится эта кухня, это великолепно. Эмоций очень много, словами писать невозможно, ну, а но впечатления да. надзвучайные. А, Нелли, с чего начинается работа над костюмом, над сукнею? Ну, конечно же, с рождения идеи, безусловно, с рождения идеи. Идея может быть клиента, идея может быть моя. Потом следует эскиз. Очень важно выбрать ткани правильно, которые именно к этой модели будут подходить и работать максимально. Okay. Ну а, естественно, потом дальше дело техники специалистов высокого уровня в <laughs> нашей дизайн-студии. Ну а если человек на себе идею выгадала, как ей пояснить, что этот конкретный фасон ей не личить? Нужно. Вы знаете, как бы это ни казалось, возможно, бестактным, но иногда нужно еще на этой стадии остановить человека, потому что когда готовый результат его разочарует, это будет гораздо хуже. И, естественно, будут вопросы, а почему же я не подсказала? Поэтому... Когда-то я боялась это делать, сейчас я в этом смысле немножко смелее. Сейчас мать прослуховывает, если более Так, а чем можно развивать смак, на вашу думку? Ну, наверное, вкус – это такое дело врожденное, либо он есть, либо нет. Ну, все равно же как-то нужно одеваться красиво, со вкусом. Француженки многие считают, что если вы не знаете, что одеть, оденьтесь в черное. Беспроигрышный вариант. Я, конечно, не советую всем каждый день ходить в черном, но Total Black Style не надо отвергать. Он может быть хорошей палочкой-выручалочкой, потому что если надеть все красивое сразу, это будет плохой вкус. А самый враг хорошего вкуса – это чрезмерность. Вот такие рецепты видны для Васейкины. А зветка выбирает и натхнение. На вдохновение, как и любой художник, можно брать откуда угодно. То есть любое, любая тень от дерева на асфальте может родить какой-то образ и какую-то идею. Естественно, вдохновение оно во всем. Подключайся к космосу и черпай. Бывает так еще проснулась от часть Если долго думаешь, как это сделать, конечно же, иногда этот образ приходит во сне ночью. Но это результат работы подсознания, конечно же. Но, тем не менее, если такую задачу поставить себе на ночь, она может прийти. Вы бываете час в час за кордоном, на разноманитных заходах, где можно себя показать, на других подивиться. Дизайнеры из какой страны вас наибольше вражают? Ну я думаю, наверное, дизайнеры Франции, поскольку Франция сыграла огромную роль в становлении мировой моды, и такие дизайнеры, как Жан-Поль Готье, Ла Круа, Шанель, сыграли огромную роль в развитии моды. Особенно мне нравится Жан-Поль Готье за его умение самовыражаться, за его самобытность. Ну, пожалуй, на данный момент он является моим самым любимым дизайнером. Что mm еще, -hmm. скажем так, на кого можно ревниваться, в кого можно взять опыт? А кому вы опыт передаете? У вас ученик? Я горжусь тем, что у меня есть кому передать мой опыт. Это моя дочь Алина, которая с маленьких лет мечтает заниматься модой и не только мечтает, а идет в этом направлении. Начиная с пяти лет, она ходила в школу искусств, рисовала, поэтому ее можно считать с полной уверенностью художником. Она очень любит создавать эскизы. Она закончила уже в своем юном возрасте два учебных заведения: это Харьковский э, колледж текстиля и дизайна и Киевский национальный университет текстиля и дизайна. За это время она успела побывать э, на курсах в Сент-Мартинсе и оттуда стартовать на стажировку в модный дом Александра Маквина. Поэтому она имела опыт создания коллекции с командой Маквина от начала до конца, то есть полугода присутствовала при разработке коллекции, будучи правой рукой э, дизайнера Маквина Алистера. Это полтавцы, друзья. Так, это наши земляки, очень приятно. Так, а какими же качествами должна владеть человек, который хочет добиться успеха в этой сфере? Ваш рецепт. Ну, безусловно, трудолюбие. Самое главное – трудолюбие. Если очень много трудиться, как говорится, успех приходит. Если трудиться 24 часа в сутки, успех приходит к тебе сам собой. Вот так все просто. Насправді, бери и працюй. Какая же тебе у Нелли Васейкиной? Ну, если перефразировать фразу Кузьмы Проткова, хочешь быть счастливым, будь им, можно сказать, хочешь, имей. И снова все просто. Так, просто. Просто. Я считаю, что если очень хотеть чего-то добиться, то обязательно добьешься. Если главное в это очень сильно верить. И тогда Бог тебе помогает. Нужную встречу, нужный разговор, нужную книгу. Главное, это успеть распознать эти знаки, воспользоваться ими. И главное, не бояться, менять что-то в своей жизни. Ну и какая у нас участная женщина, яка одевается у Нели Васейкиной? Ярослав хочет знать, яка Жинка. Ну, естественно, это успешная э, леди, но если так проанализировать, э, что объединяет моих клиенток, это, наверное, будет их яркая индивидуальность. Э, у меня шьются женщины, которых не устраивает массовый пошив, которые хотят самовырезаться через свой образ, поэтому моя задача им в этом помочь, и я с удовольствием это делаю. Пересиженка, жінки, які дивляться зараз телеканал Тавара на Таве знают, кто может допомогти у цьому э, быть красивой, стильною и відрізнятися. Ну и поделиться ласка, з нами своими творчими планами на майбутне. Э, совсем недавно, ну уже, наверное, после э, участия в проекте Великий Гетсби», э, меня пригласили в очередной проект, который назывался Всемирная креативная выставка в сфере шоу-бизнеса. Задача организаторов была представить западным продюсерам в сфере шоу-бизнеса украинских подрядчиков. И на эту выставку были приглашены очень ну, все э, сферы деятельности, которые принимают участие в шоу. Это и актеры, и режиссеры, и композиторы, и костюмеры, и декораторы, и сценографы. Э, очень интересная была выставка, потому что это был, э, можно сказать, конкурс команды были поделены, все участники были поделены на пять команд. в каждую команду а, попадало по одному костюмеру, по одному режиссеру и так далее, и так далее. и к каждой команде а, три продюсера как бы представлялись uh -huh. наблюдателей. и задача ставилась за два с половиной часа сделать номер. и то есть в реальном времени при этих продюсерах создавался номер режиссер придумывал задачу ставил ее uh -huh. актеру костюмеры придумывали во что ее одеть тут же на ходу это все гримировалось за ночь до этого монтировались на пяти площадках сцены и в результате этого конкурса был просмотр этих пяти номеров которые реально выглядели законченными шоу. И Эти западные продюсеры, где были в том числе вице-президенты Дюселея, сказали: это фантастика. У нас такой продукт делается полтора года, а у вас это возможно за два с половиной часа. Конечно же, они заинтересовались э, сотрудничеством с украинскими представителями. И э, в продолжении этого могу сказать, что вот на очередное совещание уже из пятерки участников в моей сфере деятельности э, были приглашены мы. і вже приняли участие в создании и разработке идеи постановки, э, о которой я ещё пока не хочу открывать карты. Але коли ми це, наступного це разу, це наші плани на майбутнє. Я надеюсь, будет всё. Ми набрассе розпоскажемо. Нам дуже приємно було сьогодні вітати вас, у нашій студії, зустрічати. Бажаємо вам не тільки доброго ранку, а й вдалого дня і нових успіхів, про які ми обов'язково почуємо і взагалі весь світ почує. Я в цьому впевнена. Дякую вам большоечно пригласили.